Уважаемые родители, коллеги, вас приветствует коллектив муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения «Начальная школа детский сад номер 1 города Воркуты». Мы являемся сотрудниками Республиканского консультационного центра и готовы провести бесплатную консультацию для родителей детей дошкольного возраста. Консультации могут быть не только очные, но и дистанционные, по телефону. Также свои вопросы вы можете задавать по электронной почте. По любому интересующему вас вопросу наши специалисты проведут для вас бесплатную консультацию. И сегодня мы предлагаем рассмотреть и обсудить следующие вопросы о том, что такое восприятие пространства и как ориентируется в пространстве будущий первоклассник. Во время вебинара слушатели познакомятся с речевым вариантом пробы Хеда, который позволит выявить у ребенка нарушение пространственной ориентировки и с приемами работы по изучению предлогов пространственного значения. Наши уважаемые слушатели узнают, как с помощью зрительных ориентиров и тактильной памяти можно легко закреплять направление и как научить дошкольников различать левую и правую сторону. Уважаемые родители и коллеги, в ходе вебинара у вас есть возможность задавать в чате вопросы нашим специалистам. Мы обязательно на них ответим. И сейчас, уважаемые слушатели, позвольте вам представить учителя-логопеда нашего учреждения Тихонову Татьяну Григорьевну. Доброе утро, Татьяна Григорьевна. Доброе утро, Наталья Витальевна. Доброе утро, слушатели вебинара. Многие взрослые, родители, педагоги, специалисты сталкиваются с проблемой нарушения или полного отсутствия представлений о пространстве у детей. Петр Кузьмич Анохин, крупнейший русский физиолог 20-го столетия, создатель теории функциональных систем, и Александр Романович Лурия, психолог, врач-невропатолог, один из основателей нейропсихологии. Эти выдающиеся исследователи впервые рассмотрели восприятие пространства как функциональную систему, в котором задействована целая система мозговых зон. Исследования ученых показывают, что недостаточно сформированности пространственных представлений у ребенка напрямую влияет на умственное развитие ребенка. Подобные недостатки проявляются в таких нарушениях, как графическая деятельность, проявляются при письме и чтении и во владении математическими операциями. Пространственное восприятие осуществляется критичными зонами отделов головного мозга, располагающихся на границе с затылочными, височными и теменными областями левого полушария, и составляет зону перекрытия зрительного, слухового, вестибулярного и кожно-кинестетического анализатора. Только совместная деятельность этих анализаторов создает у ребенка умение ориентироваться в окружающем пространстве. Эти зоны сформируются не так рано, ближе к 7 годам. Дальнейшее развитие восприятия пространства идет уже в направлении латерализации восприятия и осознания схемы тела. Человек начинает осваивать пространство и самого себя в системе геометрических координат. Развитие пространственного восприятия особое развитие получает с появлением развития речи. Речь организует эту деятельность. Появляются такие понятия, как лево-право, спереди-сзади. И естественно, что это очень сложная система взаимодействия разных анализаторов может оказаться нарушенной. Только стоит выпасть одному какому-нибудь факту. Как же проявляется нарушение восприятия пространства? На экране представлены ошибки в письменных работах учащихся. Проявления очень разнообразны, вот только некоторые из них. Например, обратите внимание на слова «друг» и «врук». Замена оптически похожих букв отличаются только тем, что элементы «обра» и «кодра», обратите внимание, там элемент находится вверху, а у другой буквы элемент находится внизу. Дети с нарушением восприятия не замечают, где находится, поэтому делают вот такие ошибки. Основное следствие любой дисграфии, в том числе и оптической, это школьная неуспеваемость. К ребенку прочно приклеивается ярлык отстающего. Мотивация у ребенка снижается. Классный урок и домашние задания вызывают каждый раз стресс. Закрепляется нежелание посещать школу,
И более того, формируются невротические реакции, замкнутость и агрессивность. Как же предупредить эти серьезные проблемы? Предпосылки для последующего нарушения письма можно заметить еще в дошкольном возрасте. В процессе рисования дети плохо ориентируются на листе бумаги. Изображаемые несоразмерные детали тоже бросаются в глаза. Для них характерна плохая зрительная память, неразвитость мелкой моторики, неточность представления о цвете и форме. А в тяжелых случаях дети даже могут путать ложку и вилку, фломастер и карандаш. Что же должен уметь дошкольник, готовящийся поступить в школу? Обратите внимание, он должен очень много знать и уметь, и ориентироваться в схеме тем, и определять расположение предметов, и моделировать пространство, и определять направление, и даже самое сложное – ориентироваться на поле листа бумаги. Как выявить, нарушена ли пространственная ориентировка? Можно использовать пробу Хеда. Проба Хеда – это неврологическая методика для оценки пространственного восприятия и организации движений в пространстве. Кстати, его очень любят использовать неврологи в больницах, тогда, когда человек попадает туда, например, с инсультом или с травмой какой-нибудь головного мозга. Также проба Хеда довольно часто используется в обследовании дошкольников и младших школьников. Что же такое проба Хеда? Я даю только две самые простые инструкции. Первая, самая простая ориентировка. Обратите внимание, надо поднять левую руку. И говорю, подними левую руку. Вот она, моя левая рука. Покажи правый глаз. Показывает ребенок правый глаз. Покажи левую ногу. Если задание выполнено, можно будет переходить к следующему заданию. Если нет, то можно остановиться и сделать вывод, что ребенку плоховато с ориентировкой в пространстве. Вторая инструкция. Возьмитесь, вы уже убедились, что ребенок знает, где левая рука. Возьмите левой рукой за правое ухо. Вот моя левая рука, и берусь за правое ухо. Правой рукой за правую ногу. Покажи левой рукой правый глаз. Ну и так далее. Как же происходит освоение ребенком пространства? Развлечение ребенком пространства складывается очень долго. Это происходит постепенно и поэтапно. Только освоив предыдущий этап, он может переходить к следующему. Развитие пространственных представлений подчиняется одному из главных законов развития – закону основной оси. Сначала формируется представление вертикали, и только затем представление горизонтали от себя. Вперед, назад, лево, право. Самый частый вопрос родителей, которые подходят на консультацию, таков: как же научить ребенка определять правую и левую сторону? Начало – это, конечно же, умение ориентироваться в вертикальной оси, вверх и вниз по горизонтальной поверхности. Для знакомства с вертикалью очень хорошо используется зеркало. Обратите внимание на картинки. Вы с ребенком рассматриваете отражение. Что находится наверху? Голова. А что находится внизу? Ноги. После того, как вы уточнили направление вверх и вниз, можно изучать схему лица. Что находится посередине лица? Как правило, дети отвечают, что это нос. Тут можно использовать игру «Путешествие ладошки». Задание может выглядеть так. Покажи свои брови. Твоя ладошка едет от бровей вниз. При этом перечисляются все части лица, возле которых проезжает ладошка. После этого руки двигались вниз. Ребенок делает сам для себя закономерный вывод. Все, что было внизу, это называется низ. Аналогичным образом при движении вверх, например, относительно рта, опять же используйте зеркало. Ребенок ладошкой едет вверх. Рот, что затем включается? Нос. Затем мимо глаз проехали, мимо бровей и дошли до лба. Впоследствии необходимость движения руки отпадает. Дальнейшая задача – визуализация задания. Вот, например, можно использовать такую игру. Я задумала часть лица, которая находится выше, чем брови, но ниже, чем волосы. О какой части я говорю? Аналогично проводится работа с отработкой частей тела по вертикальной оси. Знакомство с горизонтальной поверхностью происходит следующим образом. Попросите ребенка назвать все предметы, находящиеся перед ним.
Например, шкаф, мяч, машина. А что сзади? Окно, ну или дверь. Напомню еще раз, что мы учим ориентироваться сначала по вертикальной оси и только потом переходим к горизонтали. По горизонтали это спереди и сзади. Тут же учим понимать предлоги. За, например, за мной. Передо мной. Формирование развлечения правой и левой стороны у ребенка проходит со значительными трудностями. И чтобы облегчить освоение данной задачи, мы используем тактильный и зрительный ориентир. На правую руку мы надеваем красную резинку. Обратите внимание, акцентирую свое внимание. Красная всегда на правой. Обратите внимание на картинку, как у нас точно так же. Наденьте красную резинку на правую руку, а зеленую на левую. И так делайте всегда, чтобы ребенок точно знал, что где находится. Вытянуть левую руку и назвать все, что находится слева. И ребенок понимает, что левая там, где зеленая. Отодвигает и говорит все, что у него находится слева. А теперь вытяни правую руку вправо. И ребенок называет все, что находится справа. В данном случае тренируется тактильная память, которая у каждого ребенка находится на разном уровне развития. Поэтому одному ребенку порой достаточно одного-двух заданий, а другой и неделю, и вторую ходит за резиночкой. Еще один лайфхак, такая хитрость, помогающая сэкономить на время. Взрослый может дать задание нарисовать ребенку на руке часы с красным браслетом. На какой руке он нарисует? На правой. А с зеленым браслетом на левой. В дальнейшем, пользуясь уже тактильной памятью, ребенок будет обходиться уже без резинок и не только без резинок, но и без напоминаний. Предлоги – это очень короткие, но очень важные слова. Без употребления предлогов мы не сможем определить пространственное расположение предмета. И задача нас, взрослых, научить детей слышать и употреблять их в своей речи. Например, такие предлоги простые, как в, на, под. У детей, как правило, отмечается нарушение восприятия пространства у многих детей, что приводит к многочисленным ошибкам в устной и письменной речи. И для пропедевтики, то есть для профилактики этих ошибок, надо помочь ребенку освоить смысловое значение каждого предлога, так называемого маленького слова. Маленькое слово мы говорим дошкольникам, потому что они не знают, что такое предлог. Школьникам мы уже говорим предлог. Как только он усвоит значение каждого предлога, он будет легче ориентироваться. Например, обратите внимание, на обозначает поверхность чего-то, на столе, например, да? На руке, на голове. А в обозначает, что что-то внутри. Под – это всегда под чем-то и так далее. Значение каждого предлога объясняется отдельно. Причем объяснение сопровождается наглядным и, напоминаю, неоднократным показом на конкретных примерах. Я вам предлагаю игры и упражнения, которые чрезвычайно просты, не требуют много времени. Причем играть можно в них везде. В автобусе, по дороге домой, занимаясь домашними делами. Например, знакомство с предлогом «на». Объясните значение предлога «на» ребенку. Взрослый говорит: смотри, я кладу книгу на стол, а теперь я ее кладу на шкаф. И выполняет соответствующее движение. Предложите ребенку такую игру. Разложите перед малышом 5-6 предметов: игрушки, посуду, школьные принадлежности. А затем, четко, внятно выделяя предлог «на», предложите выполнить важное задание. Поставь кубик на стол, а машинку на стул. Поставь блюдце на стол, а кубик на кресло. Положи тетрадь на телевизор, а листок бумаги на диван. Вы таким образом не только работаете с предлогом «на», вы учите ребенка слышать сложную двухступенчатую инструкцию. Он должен запомнить, что положить на стол, что на стол. Это сложно, но полезно для наших деток. Предлог «в» – это маленькое слово, которое обозначает, что надо что-то положить внутрь. Например, я уже на своем опыте знаю, что очень хорошо этот предлог отрабатывается в паре с предлогом «из». Когда вы собираетесь на прогулку, вы можете предложить ребенку положить что-нибудь в карман, а потом вынуть из кармана. Видите, запоминать этот предлог легко именно в этой паре. Например, можно и дома закрыть, когда вы готовите что-то. Накрывая на стол к обеду или ужину, можете поиграть с ребенком таким образом. Угадай,
Во что кладут соль? Ребенок говорит, в суп, в картошку. А во что кладут сахар? Ребенок безошибочно ответит, в чай, в кофе. Я как-то спросила, а можно сахар положить в суп? Даже маленький ребенок 2,5 года приводили на обследование, говорит, нет, понимает ребенок. Дальше можно закреплять предлоги в игре «кто где живет». Взрослый спрашивает у ребенка, а где живет кошка? А где живет собака? А белка? А лошадь? Для закрепления предлогов можно с ребенком составлять предложения по картинкам и выделять голосом предлоги. Например, мальчик вышел из дома. Попросите подумать, чем отличают эти предлоги. Зашел в дом, вышел из дома. При объяснении значения предлогов можно использовать наглядность и схемы. Схемы, кстати, используют не только в русском языке, если вы изучали другой язык, английский, например, то там тоже активно используются схемы. Предлог «о» в русском языке довольно часто используется для обозначения предлога места. Например, «о» можно заменить предлогом «около». Предложите ребенку ответить на вопрос: у кого добрые глаза? У мамы, у папы, у бабушки. У кого сильные руки? У папы. У кого копыта? У кого лапы? У кого длинные уши? У кого когти? Если ребенок отвечает существительным или именительным падеже, то аккуратненько поправьте и предложите ему сказать ложный падежный форме. Уточните вопрос еще раз. У кого? Если он скажет лошадь. У кого? У лошади. Да. На канале YouTube размещено очень много разных мультиков. И развивающий мультфильм по теме предлоги мне он очень понравился. Предлагаю его вам посмотреть. Если он пригодится, я буду рада. Внимание на экран. Очень важный канал «Развивающие мультики». Привет, ребята! Я котик Рыжик. Давайте учиться и играть вместе. Я стою под столом. А теперь я стою на столе. Мышка бежит под столом. А я сижу на столе. Мячик лежит под столом. А я лежу на столе. Муха летает над столом. Над столом. А я лежу на столе. А где лежит мячик? Мячик лежит под столом. Давайте сыграем в прятки. Где я? Где же я? Я был за креслом. А сейчас где я? Найдите меня. Я в ящике с игрушками. А сейчас где же я? Я на шкафу. Найдите меня, где же я? Я под стулом. Молодцы, ребята! Давайте закрепим наши знания. Ворона стоит на скамейке. Рыбка плавает в аквариуме. Котик стоит под столом. Птичка колибри летает над
ждем. Пока-пока, ребята. До скорых встреч. Ребята. Уважаемые слушатели, предлагаем вашему вниманию опыт работы педагога-психолога нашего учреждения Санцовой Альбины Ивановны. Она вам представит инновационные методики развития пространственных представлений и ориентации у детей дошкольного возраста. Ведь не секрет, уважаемые слушатели, что дошкольный возраст – это время активного формирования пространственных представлений. В развитии пространственных понятий и методов ориентации в пространстве участвуют разнообразные анализаторы – кинестетический, тактильный, визуальный, акустический. Пространственные понятия, хотя и образуются заблаговременно, считаются наиболее трудным процессом, нежели способность отличать качество предмета. Формирование пространственных представлений является значимым посылом для социальной адаптации дошкольников и последующего их обучения в школе. Уровень интеллектуального развития дошкольников напрямую зависит от сформированности пространственных понятий и ориентировок в пространстве. Их несформированность к окончанию дошкольного возраста является ключевым фактором, вызывающим затруднения при овладении ребенком многоцелевых учебных умений. Аналогичные отклонения в развитии выражаются в патологиях графической деятельности, при чтении, письме, во владении операциями и многое другое. При формировании пространственной ориентировки у дошкольников взрослый, это педагог, родитель, должен налаживать методическую работу с учетом возрастных и психологических особенностей детей различных групп. Кроме этого, процесс обучения должен содействовать самостоятельному выявлению детьми ключевых свойств и отношений, формированию познавательных способностей ребенка. Включение игры в процесс является одним из путей организации взаимодействия ребенка и взрослого. Это подтверждает значимость игры в жизни дошкольника. Более целесообразно для этого применять игры и игровые упражнения. Уважаемые родители, коллеги, предлагаю вашему вниманию авторские разработки педагога-психолога Мордовского, которого наша Альбина Ивановна активно использует в своей работе. Итак, внимание на экран. Оригинальный методический комплект сенсорной пластины используется в индивидуальной работе с детьми от 5 лет. Комплект предполагает проведение упражнений как при полном сенсорном контроле, так и при условно изолированном тактильном канале. Илья, тебе нужно разложить эти пластины в соответствии с их ячейками. Первая у тебя будет нулевая пластина, без отверстий, да? И дальше в соответствии с значением раскладываем. Скажи, пожалуйста, тебе сейчас что помогало раскладывать эти пластины? Глаза и руки. Ты хорошо справился. А теперь мы это сделаем, закрыв глазки, да, и закрыв уши. На эти помогу. Тебе видно? Нет. Не видно. Хорошо. Сейчас я. Не давит? Нет. Не давит. Мы тебя готовим к космонавтике, правда? Как настоящий космонавт будешь выполнять такое сложное задание. Так, все, пластину я перемешала. То есть тебе нужно ощупывать только с помощью пальчиков. Желаю тебе удачи. Бери любую пластину. Упражнения существенно активизируют мозговую деятельность в виде нагрузки счет, выстраивания числовых последовательностей, улучшают память,
произвольное внимание, межполушарное взаимодействие и пространственную ориентировку. Занятия с комплектом способствуют созданию условий для более качественного усвоения новых знаний, что позволяет повысить учебную мотивацию школьника и самооценку дошкольника. Комплект сенсорной пластины успешно используется при подготовке детей к школе, при работе с детьми школьного возраста, с одаренными детьми, с детьми, имеющими диагноз ЗПР, СДВГ, а также со слабовидящими и слепыми детьми. Комплект сенсорной пластины предназначен для проведения коррекционно-развивающих занятий педагогами, психологами, воспитателями, логопедами, дефектологами и даже могут использоваться активными родителями. Данную методику можно приобрести на сайте студии VL. Связи между зрительным анализом и движениями руки не существует с рождения. Они формируются и отлаживаются постепенно в соответствующих видах деятельности. Если ребенок много и с удовольствием строит и конструирует по чертежам, выкладывает мозаичные узоры или панно в соответствии с образцами, срисовывает изображения различных предметов или целые картины, то у него постепенно совершенствуется зрительно-моторная координация, формируется умение точно воспроизводить графические образцы. Если в своей дошкольной деятельности ему редко приходится двигательно-графически копировать какие-либо изображения, то связи между затылочными зрительными зонами и передними двигательными отделами коры головного мозга не формируются. Даже у детей, которые много рисуют, но не срисовывают, не копируют образцы, координация движений глаза и руки может быть очень слабой. Достаточный уровень развития зрительно-двигательной координации является базовой составляющей всех учебных действий. Ребенку в процессе учебы необходимо одновременно смотреть на предмет и описывать то, что он рассматривает. Поэтому очень важны согласованные действия глаза и руки. При этом важно, чтобы пальцы понимали и правильно обрабатывали ту информацию, которую дает им глаз. Методика развития зрительно-моторной координации как раз и предназначена для формирования связи между зрительными зонами и двигательными отделами коры головного мозга, формирование координации зрительного анализа с двигательными реакциями мелкой моторики рук, развитие навыка выполнения действий по зрительно составленному плану и под контролем зрения, развитие умения точно воспроизводить графические образцы, формирование сенсорных эталонов плоских геометрических фигур, а также развитие зрительной памяти, произвольного внимания, подготовки руки ребенка к письму и развитие пространственной ориентировки. К моменту поступления в школу ребенок должен в совершенстве владеть и успешно пользоваться пространственным словарем, предлогами, наречиями и другими частями речи, обобщенно отражающими знания о предметно-пространственном окружении. Обратите внимание, на слайде написано, в каком возрасте дети должны понимать и использовать во фразовой речи предлоги и слова. Демьян, я предлагаю тебе потренироваться на таком интересном тренажере по развитию пространственной ориентировки. Я тебе буду говорить разные задания, а ты должен ставить все эти предметы в соответствии с заданным заданием. Возьми, пожалуйста, машину и поставь ее на первом этаже в гараже, в центре гаража. Мотоцикл поставь спереди машины. Возьми, пожалуйста, стол и поставь на этаже выше в центральной комнате. Возьми, пожалуйста, диван и поставь за столом на втором этаже. Здорово. Возьми, пожалуйста, стулья и расставь их вокруг стола.
возьми, пожалуйста, котенка и посади его на стул справа от стола. Так. На третьем этаже расположи, пожалуйста, маму с детьми. Причем мальчика поставь справа от мамы, а девочку слева. Папу расположи слева от машины в гараже. На самом верхнем этаже расположи вертолет. Щенка поставь справа от мальчика. И велосипед поставь там, где тебе хочется. Демьян, скажи, пожалуйста, где ты поставил велосипед? Справа от мотоцикла. Правильно. Давай расположим трактор справа от машины в центральной части гаража. Ты большой молодец. Ты все выполнил правильно. Спасибо тебе. Уважаемые педагоги, мамы и папы, дедушки и бабушки, наблюдайте за своими детьми, импровизируйте, включайте фантазию, придумывайте свои варианты заданий. Возможности данных методик не ограничены. Желаю вам творческих, оригинальной Уважаемые слушатели, я надеюсь, что мы смогли вас убедить в том, что все-таки проблема ориентировки в пространстве у дошкольников является одной из наиболее актуальных проблем. Для дошкольников ведь характерны недостатки развития движений, и у многих дошкольников, особенно если у детей есть нарушение зрения или еще какие-либо нарушения развития, характерна малая двигательная активность, значительно хуже развиты пространственные представления. И позвольте вам представить опыт работы педагогов нашего учреждения и представить вашему вниманию игры на формирование пространственных представлений из опыта работы наших педагогов. Итак, игра «Что справа?». Дети могут сидеть вдоль края ковра. По всем сторонам ковра расположены по 5-6 игрушек. Воспитатель, педагог просит детей вспомнить, где у них правая рука. Затем одному из детей предлагается встать в центр на ковре и назвать, какие игрушки расположены справа от него. При этом каждый следующий ребенок повернут в другом направлении по сравнению с предыдущим. Игра на плоту. Дети стоят на ковре на одинаковом расстоянии друг от друга. Каждый стоит на воображаемом плоту. Взрослый педагог задает индивидуальные вопросы детям, при этом постоянно просит их изменить направление. Например, Петя, кто у тебя стоит слева? Маша, кто стоит сзади тебя? Сережа, а кто стоит перед тобой? Все повернулись налево и так далее. Следующая игра – колокольчик. Все дети сидят на ковре. Один из детей, например, водящий, он закрывает глаза. Ведущий, воспитатель, отходит в какую-нибудь сторону и звонит в колокольчик. Тот, кто должен водить, называет, откуда слышится звон. Если называет верно, он становится ведущим. Игра «Скажи наоборот». Эту игру можно проводить как со всеми детьми,
так и с одним-двумя детьми. Воспитатель называет пространственные ориентиры, а ребенок, получивший знак мяч, стрелка, фишка и тому подобные предметы, называет ориентир, расположенный по значению. Например, лево – вправо, вверх – вниз. Игра на внимание. Ведущий говорит: дотронься правой рукой до носика, левой рукой до левого уха, топните правой ножкой и так далее. Об этом уже Татьяна Григорьевна, извините, рассказывала. Игры с мячом направлены на формирование ориентировки в пространстве. Игра «Мячик прыгает ко мне». Цель данной игры – упражнять детей в ориентировке на самом себе и в пространстве, закреплять употребление предлогов. Оборудование для этой игры – это мячи, теннисные мячики могут быть. В ходе игры дети выполняют движения по заданию взрослого. Например, воспитатель говорит: в правую руку свой мячик возьми, над головою его подними и перед грудью его подержи. К левой ступне не спеша положи, за спину спрячь и затылка коснись. Руку смени и другим улыбнись. Вот такая вот игра. Есть еще игра «Непослушный мяч». Цель данной игры – это закрепление ориентирования ребенка в правой и в левой сторонах собственного тела. И также мы в ходе этой игры закрепляем употребление предлогов. Во время игры ребенок выполняет движения по команде взрослого. Возьми мяч в левую руку, коснись мячом правого плеча, подними мяч над головой, спрячь мяч за спину. Также существует игра справа, слева, впереди, в обруч точно попади. Цель данной игры – также закрепление умения ориентироваться в пространстве слева, справа, развитие моторики, ловкости, внимания, памяти и закрепление навыков счета. Для этой игры понадобятся обручи двух цветов и мячи. Ребенок с мячом становится между двумя обручами разного цвета, лежащими на полу. Воспитатель предлагает ребенку следующее задание. Какой обруч находится слева, справа? Стукни 3 раза мячом в правый обруч. Стукни 4 раза мячом в левый обруч. Стукни мячом 2 раза перед собой и 4 раза в правый обруч. Видите, какие сложные задания. Итак, уважаемые родители и коллеги, наша встреча подходит к концу. Нам очень хочется надеяться, что мы смогли раскрыть тему о развитии ориентировки в пространстве ребенка дошкольного возраста. Мы будем вам очень благодарны за несколько слов отзывов или комментариев. И мы желаем вам и вашим семьям здоровья. Берегите себя и до новых встреч. До свидания.